Добрый ранок всем! Добрый ранок! Добрый ранок. Добрый ранок. Э, я прошу, чтобы все кричаем и вот прошли вот сюда, и сели за стулочки. Вы знаете, сегодня в церкви особенный день. Сегодня мы будем исполнять заповедь Иисуса Христа. Сегодня перед всеми нами 16 человек из поместных церквей, которые уверовали во Христа и приняли решение следовать за Христом вместе с своими поместными церквями. Давайте мы поприветствуем. И сейчас мы послушаем пение. Вот будем вот слушать пение и вместе будем подпевать. Пожалуйста. Господь, Дякую Господу, що Господь дав таку чудову можливість сьогодні це свята. І знаєте, в нашому житті не дуже багато таких ярких свят. День народження, весілля, можливо, день народження дітей, можливо, ще якісь такі яркі і хрещення, це як і навернення до Бога це одне із ярких свят. І дуже хочеться, щоб це ярке свято запам'яталось в нашому житті. Щоб воно запам'яталось дуже таким подією, такі святкові. Хоча свято воно не, не завжди залежить від погоди, від ситуації, в якій ми зараз знаходимося. Але знаєте, як такий приклад, що нам хочеться кушати, коли... Погано, коли харашка, нам добре, нам хочеться їсти. І хрещення це не залежить від погоди, не залежить від обставин. Навернення до Бога це не залежить від таких обставин, тому що це позив душі. І дякуємо Господу, що Господь торкається і народ звертається. Народ звертається до Господа. Господь працює над кожною душою, над кожним серцем. І це велике свята. Бути частиною сім'ї Божої. Ми можемо бути частиною своєї сім'ї, діти, внуки, бабусі, дідусь, але Господь дарує велику таку честь бути частиною Божої сім'ї, духовної сім'ї. Коли до Христа підійшли, учні сказали, тебе чекають батько, мати, і він що сказав? Брати, сестри, він каже, ось мої брати, ось мої сестри, ось мої, моя мати. І це не тому, що він відрікся, ні. Тому що він розуміє, що це ті люди, з якими прийдеться, знаходиться в вічності. І нехай Господь благословить нас кожного цінити ці моменти в нашому житті, щоб ми їх ніколи не забували, щоб ми згадували їх там чи на фотографії, чи в пам'яті своєї, щоб вони... Дуже приємно врізалась в нашу пам'ять, і це була приємна спогада, щоб ми розуміли, що це робиться один раз в житті. Як людина народжується фізично, як людина народжується духовно один раз в житті, так людина приймає осознанно приймає заповідь з Господом один раз в житті Нехай Господь благословить нас кожного цінити ці моменти! Дякую. Однажды, Бог сказал Моисею, чтобы он поднял, поднял свой жезл. И когда он поднял жезл, Библия говорит, что море раступилось, и все израильтяне прошли через море, как по суше. Моисей сказал, власть имеющий. И власть имеющий — это Бог Авраама, Исаака и Якова. Прошло много веков. Родился Иоанн Креститель. И Дух Святой повелел Иоанну Крестителю проповедовать о покаянии и проповедовать о грядущем Иисусе Христе. И Иоанн Креститель выполнял то, что повелел ему делать сам Господь. Прошло несколько времени. Родился Христос, и Он умер на кресте за наши грехи. И Иисус Христос вокруг себя собрал апостолов, учеников, и Он дал им власть совершать служение здесь, на земле. И в Евангелии Матфея написано, Христос говорит, я даю... Вам власть. Он говорит о том, что в чем заключаются, друзья мои, слова Христа: Да нам не всякая власть на небе и на земле, говорит Иисус. Итак, идите, научите все народы, крестя их во имя Отца, и Сына и Святого Духа, уча их соблюдать все, что Я повелел вам, и вот я с вами во все дни до скончания века. Эту власть получили ученики, вот, которые стали апостолами и они начали выполнять то, что им поверил Иисус. Они проповедовали людям Евангелие, люди уверовали, люди верили во Христа, каялись в своих грехах, и в знак своей веры, в знак своего покаяния и решения следовать за Христом, они принимали святое водное крещение. Сегодня на этом берегу мы видим людей, наших друзей, которые сегодня покорились Богу, которые слушали проповедь Евангелия о Христе. Можно не разговаривать-то? Они слышали Евангелие о Христе. Они уверовали во Христа Иисуса. Они покаялись. И они приняли решение следовать за Христом. Они приняли решение исполнить заповедь Иисуса Христа. И на протяжении всех веков, всех веков, всего христианства, люди принимают крещение. И знаете, крещение никто не остановит. Никто не остановит. Почему? Потому что это повелел власть имеющий Иисус. И наш власть имеющий, он Получил от Бога эту власть, потому что Он выполнил миссию своего Отца. Он взял грехи всего человечества, всего человечества, каждого человека на себя. К большому сожалению, многие люди не хотят, знаете, попасть под такую добрую, хорошую власть Иисуса Христа. Это к большому сожалению. Многие люди продолжают свою жизнь строить вне зависимости от Иисуса Христа. И поэтому они остаются не спасенными, непрощенными и не имеют вечной жизни с Богом на небесах. Это к большому сожалению. Но среди многих людей есть и люди, которые приняли в своей жизни решение прийти под добрую, под хорошую власть Иисуса Христа. И сегодня, друзья мои, вот эти люди, они будут принимать святое водное крещение. Через святое водное крещение они будут вступать в союз со Христом. Там на небесах сегодня и Христос ожидает в воде. И они сегодня будут говорить два слова ⁇ верую ⁇ и второе слово ⁇ обещаю ⁇ Они уверовали во Христа, поэтому они скажут ⁇ верую ⁇ Они обещают идти за Христом. И они сегодня скажут, обещают. Да благословит Бог вас, дорогие крещаи. Вы знаете, вы сделали в своей жизни важное решение. Свою жизнь передать, свою жизнь передать. Раньше ваша жизнь была передана вам лично. Вы раньше жили, как вы считали нужным, Как считали правильно. И пришел тот момент, когда вы поняли, что это неправильно. И сегодня вы будете передавать вашу жизнь Христу, в руки Христа. И ничего не бойтесь, ничего не бойтесь. Знаете, что Иисус, Он победил, победил дьявола, Он победил смерть, Он победил ад, Он воскрес из мертвых, и вы будете в Его руках. А в Его руках, знаете, всегда хорошо. Даже когда больно, даже когда тяжело, в Его руках всегда хорошо. Да поможет нам Бог сегодня исполнить Его волю в этот прекрасный день крещения. Давайте помолимся. Отец наш небесный, Господь наш и Бог, мы благодарим Тебя, что Ты, Господь, являешься Бог всех людей. Ты сотворил весь мир. Ты сотворил всю Вселенную. И мы благодарим Тебя, Бог, что Ты на эту землю послал Своего Сына Иисуса Христа. Господи, я призываю Тебя, Бог мой, сейчас на это место. Я прошу Тебя, Господи, благослови, Господь, нас, рабов Твоих, совершить, Господи, совершить Твою заповедь, исполнить, Господи, заповедь Твою. Благослови, пожалуйста, Господи. Благослови, Господи, каждого крещаемого. Благослови, чтобы они сегодня пережили, Господь, радость, радость, Господи, крещения. Чтоб в их сердце была Твоя радость, Господи. Ты сказал, что Твоей радости никто не отнимет, Господи, когда Ты туда даешь радость. И я прошу тебя, благослови, Господи. Поставь Господи Твою, Господи, охрану и защиту, Господи. И пусть, Господи, сегодня Ты Христос, ангелы на небесах, и пусть, Господи, Твоя церковь, и все крещами возрадуются, Господи. Я призываю Тебя, Бог, Господи, на это место. Богослови, пожалуйста, наш Бог. Отец, Сын и Святой Дух. Аминь. А теперь, пожалуйста, проходите всех к, к воде. Мы там сфотографируемся, а потом будем уже совершать учимы. дарував. Ми дякуємо Тобі, Господи, і возносимо молитву до Тебе, Господи. Благослови цей час. Благослови це хрещення, Господь. Благослови, хто прийняв це бажання прийняти хрещення, заключити з тобою заповідь. Благослови, Боже, всю процесію, Господь, і тут, і в церкві. Ми поклоняємось Тобі. І славим Тебе, наш великий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. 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 We'll be right <laughs> back. личный Спаситель. Привет. Привет. Обещайте Богу добрую совесть. Обещаем. По вере вашей крестим вас во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Аминь. 괜찮은 <laughs> 요 Що Ісус Христос є Син Божий. Вірую. Обіцяєш Богу служити доброю совістю? Обіцяю. По вірі твоїй, хрещу тебе, во ім'я Отца і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. Верите ли вы, что Иисус Христос есть Сын Божий, ваш личный спаситель? Верим. Обещаете Богу добрые слова? Обещаю. По вере вашей крестим вас во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Аминь. Тебе во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Верите <свеск> ли вы, что Иисус Христос есть Сын Божий? Верую. Обещаете Богу добрую совесть? Обещаю. По вере вашей крестим вас во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Аминь. что Иисус Христос – есть Сын Божий. Обещайте Богу доброй совестью. По вере Твоей, Хрищу, Тебе во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Аминь. вы, что Иисус Христос есть Сын Божий, ваш личный Спаситель? Обещайте <laughs> Обещаете Верю. Богу добрую совесть? Обещаю. По вере вашей кричу вас во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. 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 Чи віруете вы, что Иисус Христос є Сын Божий? Верую. Обіцяєте Богу доброй совести. Обещайте. По вере вашей хрестим вас. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Боги садиськинья, боги садиськи. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Надо не просто, неба и земли. Мы благодарим Тебя, что Ты сегодня во имя Отца, Сына и Духа Святого помог нам, Господи, совершить Твою заповедь. Мы благодарим Тебя за всех этих людей, которые сегодня крестились. Благодарим Тебя за наших братьев и сестер. Благодарим Тебя, Господи, что Ты сегодня благословил нас, Господи, в этом крещении. Благослови сегодня, Господи, нас совершить, Господи, сегодня все части, Господи, этого служения. И я прошу тебя, Господи, пусть, Господи, на этом месте. Господи, еще многие люди, Господь, заключат рец с тобой, в Союз со Христом. Мы благодарим Тебя и поклоняемся Тебе, наш Вечный Бог, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь. Аминь.